Мы пришли еще в одну хватайку. Эту мы не вытащили, фламинго. Вот другая хватайка в Магните. В Ашане мы промазали, конечно. Но... Хорошо. Сейчас будем ламу таскать, тащить. Зайчик тут он будет кувыркаться, я думаю, больше. Да, чумазая какая-то лама. Так, зайчик тут тоже клевый. Ты можешь тоже его подергать. Ты ламу, то зайчика. Может, кого-нибудь возьмем. Ага. Ну, просто тоже симпатюлька. Ну, если мы его... У нас лама есть, подарили, уже 2 штуки вытаскивали. И один такой зайчик, только шапка у него была отдельно, а зайчик был отдельно. Шапка снялась. И мы его достали без шапки. Ну ладно, не получится зайца, будем ламу додергивать. Но сильно много тоже не будем брать. Он глубоко лежит. Ну вот тут раз снялась шапка, было дело. Она розовая у него одежда была. Сейчас его тоже разденем. Ах ты, опять закопался чуть-чуть. Ух ты, зараза. Еще. Прекрасно. Как раскачивается, чтобы она раскачивается, чтобы отбросить от лузы дальше. Все продумано. Да так тут вот еще лягушечки, тигрик или собачка. Да. А тебе нравится кто больше, лама или зайчик? Мне все равно. Видишь, он тоже вертлявый какой. Решили дернуть ламу, да? Сейчас дернем. Ой-ой. Ну тоже 0 попыток, а мы дергаемся дальше. Давай я 2-ю сотню, и если не сыграет, пойдем дальше, ладно? Что, зайчика или что, или ламу? А я в зайчиков влюблена. Симпатюлька. Вот, бери зайца. Лама встала. Не туда, куда надо. Неплохо. Упал так. Влево чуть-чуть. Может, мне так кажется, конечно. Тебе там лучше видно просто. Еще один. Встали в оба. О, красавчики. Что хочешь, то и делать теперь. Да, ну собака так же, там еще игрушки по бокам у нее. Тоже так же стоит почти. Повалился, слава богу. 5 попыток еще.
так, ну тут в этом автомате такие, ничего, игрушки всегда нормальные. Когда мы здесь выиграли этого морского котика белоснежного. Какая-то невезуха, да? Вот что ему надо. Так, лама. Поехали. И последняя попытка. Неужели сегодня так пойдем без всего? Интересно. Не, за голову ее нельзя. Что ты еще хочешь? Думаешь? Что я не уверена. Эх, еще 10 попыток. Ладно, лама хотя бы около лузы тут. Не улететь бы ей, да? Кувырки у нее, конечно, тоже. Как у фламинго. Ничего страшного, что теперь поделаешь. Тоже тут как бы не рассчитывала, все равно удачи тоже тут надо на удачу попасть. Сыграть. Попа короткая, голова, шея у нее длинная, поэтому кувыркается. Миньоны толстые, эти какие-то крутлявые все. Еще 6 попыток у нас, и мы входим в другой автомат. Все ролики выставлю все равно. Хоть даже будут, если они без выигрыша. Ну, посмотрите. Четыре попытки. Будем надеяться, что достанем. Угу. Ну давай, отдавай нам ламу. Мы столько уже сыграли. Ты нам должен уже отдать должок. Вот у него такая кувыркалькость. И как сказать? Кувыркание повышенное. Он такая зефирочка. Все, мы пошли. До свидания.